Итак, педагог сделал свою игрушку, трещотку-крутилку. Она выглядит следующим образом. Я ее воспроизвела. Она симпатично трещит. И стала думать дальше. Вот эта трещотка как музыкальный инструмент, она работает, если вы заметили, обычно в двух направлениях. Но всегда ли это бывает? Возникает мысль о так называемом храповом механизме. Я понимаю, что здесь люди очень многие далеки от техники вообще, и я сама с ней не так уж дружу. Но вот эту вещь знаю, она просто очень интересная. Посмотрите. Крутим в одну сторону. Я чуть-чуть подогнула этот язычок. Язычок собачка задевает. В обратную сторону кручу. Нет. Прокручивания нет. То есть в одну сторону вращается по одному закону, в другую по другому. И это, на мой взгляд, простая модель храпового механизма. Вот он как работает. Собачка позволяет крутиться зубчатому колесу только в одном направлении. Ну и еще у колеса зубья особой формы. Где это применяется? Да бесконечное количество предметов, инструментов, в первую очередь часы, конечно. Вот там это применяется. Вот несколько примеров. Вы поняли, что это такое? Это ключ с трещоткой. То есть в одну сторону вращается, в другую сторону нет. Трещоточку переключили, получился реверс. Теперь наоборот. Или, видите, это садовые ножницы, секатор. Что дает нам такой механизм, вот в секаторе в частности, это хорошо видно, что небольшими усилиями, небольшими шажками можно двигаться в одном направлении. Ножницы продолжают сжиматься, хотя мы уже могли бы ожидать, что они не зафиксируются в этом направлении. А теперь, как дети могут познакомиться с этим механизмом? Вот он вполне есть в курсе робототехники, когда начинают изучать механизмы. И вот с помощью Лего, например, посмотрим, как педагог объясняет, записал видео такое обучающее. Посмотрим. Итак, в данной модели мы видим, есть зубчатое колесо и та самая собачка. Пока зубчатое колесо вращается в одном направлении, собачка скользит по зубьям колеса, перескакивая с зуба на зуб. Вот так это выглядит. Но как только шестерня поменяет свое направление, собачка упирается в один из зубьев. Вот я пытаюсь со всей силы сейчас повернуть против часовой стрелки, и у меня ничего не выходит. Храповые механизмы часто используются в таких устройствах, где требуется вращательное или поступательное движение только в одном направлении. И чаще всего встречается в часах, домкратах или подъемных устройствах. Данный механизм и груз тянет вниз. Но посмотрите, груз не опускается вниз. Мы можем поднять выше. Груз также удерживается храповым механизмом. Но если я сейчас подниму собачку храпового механизма, груз упадет на стол. Вот как это будет выглядеть. Вот такое довольно простое и очень полезное устройство. Так вот,
Мы убедились, что на ребенка можно познакомить вот с такой интересной штукой, показав ему какой-то инструмент, научив его через лего-конструктор или другой конструктор, или показав вот такую штуковину. Ну, давайте мы не будем выбирать, что лучше, что хуже. Но, безусловно, наш вариант один из самых наглядных и простых, потому что ребенок может сделать его своими руками. И повеселиться, и покрутить, и потрещать, и узнать за 2 секунды что-то новенькое.